Пару секунд, чтобы понять, что такое апноэ и храп. Представьте, вы спите, а горло как мягкая занавеска. Иногда провисает, воздух свистит, и от этого появляется храп. А при апноэ занавеска перекрывает проход полностью. Дыхание на секунду останавливается, мозг дергает вас проснуться. И от этого утром усталость и разбитость, как будто вы вообще не спали. И таблетки тут вам совершенно не помогут. А на самом деле нужны простые и умные упражнения. Они очень простые, хотя называются немножко сложновато – орофациальные. Это когда язык, мягкое небо и губы тренируются. Это своего рода фитнес для входа воздуха, чтобы меньше проваливались ткани ночью. Исследования показывают, что такие тренировки снижают выраженность апноэ у взрослых, а у детей еще больше. А еще такая интересная история у нас связана с гипнозом и медитацией. Вы не просто знаете про какие-то там упражнения, а вы их делаете каждый день без срывов. Гипноз это помогает формировать как привычку. Плюс мы добавляем ментальную тренировку. Вы представляете работу языка и неба под аудиогайд, и мозг усиливает нервные сигналы к мышцам, и тонус растет даже от мысленных повторов. Это показано в работах по моторному воображению. Сила мышц увеличивается за счет нервной системы. А еще сейчас расскажу вам про позу сна. Ведь ее тоже можно запрограммировать при помощи гипноза. У многих апноэ сильнее на спине, а наша задача обучить наше тело автоматически спать на боку. Это называется позиционный тренинг. Медитация и гипноз задают телу сценарий, чтобы тело спало на боку, дышалось свободно, держалось носовое дыхание, и мозг повторяет это ночью. Такой подход признан как поведенческое дополнение при позиционном апноэ. Ну, конечно же, про стресс и воспаление нельзя не сказать. Чем больше стресса и воспаления, тем хуже сон. Апноэ и храп, конечно же, усиливаются. А практики осознанности и гипноза улучшают качество сна и снижают тревожность. Легче засыпать. Никакая это не магия, а работа через нервную систему. А я разработала специально программу «Спи спокойно без апноэ», где есть абсолютно все. И позиционная тренировка, и тренировка мышц гортани и языка, а также формирование привычки и определенные полезные настрои.